Йоу, всем привет! Сегодня будет обзор вашего любимого героя по имени Monkey D. Луффи из аниме под названием One Piece. Прошу всех подписаться и ставить лайки, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео, и еще оставьте комментарий. Всех приятного просмотра, возьмите печеньки и разные вкусняшки, налейте себе чай, спокойной душой смотрите. Monkey D, Луффи, также известный как Соломенная шляпа Луффи или просто Соломенная шляпа, Мугивара, главный герой аниме и манги One Piece. Основатель капитан пиратов Соломенной шляпы, а также один из 4 лучших бойцов. Его мечта – стать королем пиратов и найти легендарное сокровище One Piece, оставленное покойным королем пиратов, Голди, Роджером. Он верит, что став королем пиратов, он станет самым свободным человеком в мире. Он съел дьявольский плод Гому-Гому но Ми, обретя возможность растягивать свое тело подобно резине. После его вторжения в Тоталенд и действий против Инка Большая Мамочка, он в настоящее время считается мировой прессой 5-м императором. Также он сын лидера революционной армии Monkey D, Драгона, внук легендарного и известного на весь мир бывшего вице-адмирала морского дозора Monkey D, Гарпа, сводный названный младший брат покойного бывшего капитана пиковых пиратов, командира 2-й дивизии пиратов Белоуса и родного сына Голде, Роджера Огненного Кулака Партгаса Д, Эйса, начальника штаба революционной армии Сабо и приемный сын Кёрли Дадан. Луффи имеет мировую известность за причинение проблем Сетибукаем, морским дозорным и даже 2 из Инка, Большой Мамочки и Кайда, совершая преступления и действия, которые представляют огромную угрозу мировому правительству. Причем в большинстве этих противостояний он выходил победителем. Он стал известен своей безрассудностью и даже, в некоторой мере, безумием после инцидента на Энис Лобби, нападения на мировых знатей, вторжения в Импел Даун и участия в битве при Маринфорде. Поэтому он знаменит тем, что является единственным пиратом, который не только сумел пройти во все 3 самые главные правительственные сооружения и совершить преступления, но и также сумел выбраться из них живым, столкнувшись с невероятно сильными противниками в каждом из них. Плюс тот факт, что он ударил мирового знать, зная обо всех возможных последствиях, и его наследственность обеспечили признание Луффи потенциально опасным, что сделало его злейшим врагом адмирала флота Сакадзуки, штаб-квартиру морского дозора и мирового правительства. В начале арки Совета Королей, достижения Луффи были скомпилированы, сильно раздувая его поступки, которые уже были огромными с самого начала. Это включает его отношения с его сводными названными старшими братьями, покойным бывшим капитаном пиковых пиратов, командиром 2-й дивизии пиратов Белоуса и родным сыном Голди, Роджера Огненным Кулаком Портгасом Ди, Эйсом и начальником штаба революционной армии Сабо, флот, который неофициально сформировался под ним, операция по проникновению на территорию Большой Мамочки, Тоталенд, где он победил конфетных генералов пиратов Биг Мам, Шарлотту Крекера и Шарлотту Катакури, предпринял попытку убийства самой Большой Мамочки, уничтожив ее замок непреднамеренно и быстро создал союз с Джермой-66, пиратами Солнца и пиратами Огненного Танка перед тем, как сбежать после того, как убийство не удалось. Хотя его возможности были слегка преувеличены прессой, его достижения были достаточно велики, чтобы он был официально назван 5-м императором моря. До прибытия на архипелаг Сабаади за Луффи была назначена награда 300 миллионов белли, и он был одним из 11 пиратов-новичков с наградами за голову в размере более 100 миллионов белли, которые одновременно достигли Redline, и теперь является одним из 12 пиратов худшего поколения. После таймскипа награда за голову Луффи стала составлять 400 миллионов белли, как было сказано фальшивым Луффи и подтверждено пацифистой. Позже, когда команда спустилась на остров Рыболюдей, Хади Джонс также показал листовку с ценой за Луффи, на которой была написана его новая награда. После инцидента на Дресрозе и победы над одним из Сетибукаев, Дон Кихотом до Фламинго, его награда была увеличена до 500 миллионов белли. После инцидента на территории Большой Мамочки Луффи получил свою текущую награду минус 500 миллионов белли. Внешность. Луффи – молодой парень, который хорошо узнаваем из-за своей необычной соломенной шляпы, из-за которой он и получил прозвище «Соломенная шляпа Луффи», которая была подарена ему в детстве известным пиратом красноволосым Шанксом, который, в свою очередь, получил ее от Голди, Роджера. Он обычно одет в короткие синие шорты, красный жилет и сандалии. Также у Луффи есть старый шрам под левым глазом с 2 швами, который он получил его в 1 главе, порезав себя ножом, чтобы доказать Шанксу, что он смелый и не боится боли, и короткие черные волосы.
он был сильно ранен Сакадзуки в битве при Маринфорде, в результате чего остался Х-образный шрам на груди. Хотя он и кажется достаточно худощавым в своей рубашке, но его мускулатура очень хорошо развита, что было показано во многих битвах. Также до таймскипа Луфи был довольно невысоким по сравнению с большинством других персонажей истории, хотя следует отметить, что персонажи One Piece часто бывают очень высокими для реальных стандартов жизни. Также, бывает, он меняет одежду независимо от климата, но ограничивается в основном только сменой ее цветов или незначительными деталями, как, например, в триллер-барке и архипелаге Сабаоди. По словам Эйтиро Оды, Луфи не умеет стильно одеваться, поэтому ему иногда советуют, как одеваться обладающие хорошим вкусом 4 члена его команды Нами, Усоп, Санджи и Роби. Во время арки острова Драм он сначала носил темно-красную куртку с мехом на манжетах, капюшоне и подоле, а затем клетчатую парку с белыми, оранжевыми и ярко-желтыми цветами, которую одолжил у Нами. Во время арки Алабасты он носил восточную одежду с узором в виде 3 белых колец на обоих рукавах и светло-голубой платок. Во время арки Скайпи он носил черный напульсник на левом запястье и белый браслет над ним. В 37-м томе СБС Ода ответил, что 2 члена его команды предоставили ему аксессуары. Черный напульсник от Усопа, а белый браслет от Санджи. Во время арки Лонг Ринг Лонг Ленда, во время боя с Фокси, Луфи носил афро, темно-красные шорты, красные повязки на ногах, а на груди было нарисовано синее изображение пылающего черепа и костей. Во время арки Инеис Лобби он носил черные шорты с карманами, в которых он мог хранить мясо, однако Луфи заметил, что он не может вместить его мясо в них. Во время арки после Инеис Лобби Луфи носил белую майку с темно-красной эмблемой компании Галила и полосками такого же цвета вокруг шеи и плеч, а также темно-синие шорты. Во время арки Триллер Барка он носил оранжевый жилет и красные шорты. После битвы против Гекко Мори Луфи надел на левый бицепс темную повязку, украшенную драгоценными камнями, которые ему подарила Нами. Позже выясняется, что эта повязка является картой сокровищ капитана Джона, которую Багги искал в течение долгого времени. Луфи отдал эту повязку Багги в обмен на то, что тот поможет ему сориентироваться в Impel Down. Во время арки архипелага Сабаади в манге он был одет в синий жилет и красные шорты, которые можно увидеть на обложке 52 тома, а в аниме он был одет в тот же синий жилет, но с темно-синими шортами. Во время арки Амазон Лили Луффи носил светло-голубой жилет с темно-красными шортами. Во время арки Impel Down Луффи поначалу носил ту же одежду, что и в Амазон Лили, но после поражения от Магеллан он поменял светло-голубой жилет на ярко-желтый, а темно-красные шорты на светло-красные, данные ему Инадзумой. Независимо от того, где находится Луффи, он всегда носит свою соломенную шляпу. Изначально его шляпу было очень легко скинуть с головы, что вынуждало его откладывать шляпу в безопасное место или давать кому-то на хранение. Поэтому во время приключений в Алабасте Нами пришила к ней резинку, которая не дает шляпе улететь во время битв. Когда Луффи вернулся в Маринфорд, чтобы отдать дань ушедшим на войне, у него на правой руке была надпись 3D2OI, причем 3D было перечеркнуто, что символизировало то, что команда соломенной шляпы должна воссоединиться не через 3 дня 3D, как было запланировано до встречи с Кумой, а через 2 года 2Y. После таймскипа после 2 лет мало что изменилось. Луффи носит открытый кардиган с длинными рукавами и 4 пуговицами, за которым виднеется Х-образный шрам, покрывающий большую часть груди, полученный от адмирала Акаину, и желтый пояс, обвязанный вокруг талии, почти такой же, как у Голде Роджера. Его волосы стали еще длиннее, он немного вырос и благодаря тренировкам стал более жилистым. Это можно увидеть потому, что его шея стала еще толще, а дельтовидные и грудные мышцы стали более выражены. Во время битвы с Санджи Луффи потерял один из своих верхних зубов после того, как его ударил с помощью ноги дьявола, выстрел щекового мяса прямо в лицо. Однако он вырос после того, как он выпил бутылку молока. В время арки Панк Хазарда он носил длинное зимнее пальто с красными и белыми горизонтальными полосками и желтые наушники, которые он отобрал у одного из кентавров патрульного взвода. Во время арки Дресрозы Луффи носил открытую темную рубашку с короткими рукавами и узорами в виде подсолнухов,
Свои стандартные синие шорты, желтый пояс и поддельные белые усы и бороду. В коллизии корриды для выигрыша мэра Номи он надел броню в стиле викингов в комплекте с мечом и щитом, пока не был лишен этого в связи с нарушением ограничения веса. После переодевания он оставил себе шлем викинга и надел плащ. На спину рубашки ему был добавлен его регистрационный номер 0556. После победы над Дофламинго, Луффи носил темно-красную майку и темно-серые шорты. Во время арки Пирожного острова Луффи носил открытый фантазийный белый кардиган с опухшими рукавами, красные шорты и желтый пояс. У него также был декоративный шарф, обернутый вокруг его соломенной шляпы после приземления в соблазнительный лес, но потерял его во время битвы с Шарлоттой Крекером. Эта одежда в конце концов была разорвана в клочья после нескольких битв, и он позже надел темный пиджак с легкой рубашкой и оскотом вместе с темными формальными шортами. Поставил черную шляпу на вершину своей соломенной шляпы, чтобы встретиться с Капони Бэджем. Во время арки страны Вано Луффи носил красную юкату с пэтчворком в виде синего закругленного солнца на голубом фоне и желтого оби. У него также был пучок волос на макушке. У него также был недайки Тецу, который он позаимствовал у Тенгуяма Хитецу. Ну все, подошел конец этого обзора. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео, и оставьте комментарий. Всем пока!